единственный твой инструмент, которым ты зарабатываешь, это твое тело. У тебя там сотни амплуа. Классный вопрос по поводу, что меня вдохновило. Как появился первый шар? Ну, то есть я им даю слушать, они такие, вау, классно. Я говорю, это демо. Когда я лежал на диване и просил, Боже, забери меня, все, я не вывожу. Но это вообще, на самом деле, такой очень серьезный момент в жизни человека. Мне пришла в голову идея, ее нужно сделать сейчас, потому что иначе ее сделает кто-то другой. Во мне убили все творческое, я ничего не хочу. Как ты к этому относишься сам? Что-то новое, это опасно. Ты создаешь бренд такой интересный, совмещая музыку и свое творчество в виде вот материальной фактуре. Да. Сделать мне это прикольно. Смотреть — нет. Ваше мнение важно для вас. Оставайтесь на линии. Подкаст. Артура Хайруллина. Сейчас он у тебя зарелизился. Да, прекрасной нехаляльной обложкой. Да. Далеко не халяльной. Это маркетинговый ход у тебя, Да, походу. слушай, классный вопрос по поводу, что меня вдохновило. В прошлом году я что-то очень сильно погрузился в изучение родной культуры, так скажем. Я просто сходил в Казани в музей, в который я хотел сходить. Пересмотрел в библиотеках книги, все, что было связано там с костюмом, с аксессуарами. Купил классные вообще пластинки Венеры Ганиевой, которая прям культовая у нее там, как бы сейчас мы сказали, 5 бенгеров. Я такой, вау, причем я ее увидел в библиотеке, я такой, я ее хочу. А я понимаю, что их всего было выпущено 5000 экземпляров. Через месяц я прихожу в свой любимый магазин винила, и там стоит эта пластинка, и стоит она 2700. И я такой, мне это нужно. В общем, я погрузился в это все. В параллели я еще купил пластинку Георгия Ибушева и Зухры Шарифуллиной. В общем, суть немножко такая через Китай, потому что это действительно такая большая история, как в моменте у меня потом случился такое озарение, и я такой, да, это оно, я просто дома, ну, когда я нашел этот бит, я просто танцевал и понял, что да, все, это прям бенгер. Изучая это все, мне очень нравится группа Zaman Yiğitleri. Их сейчас... Татарская, да? Да, их уже давно нет. То есть это ребята, которые делали очень такую коммерчески крутую попсу в стиле Запада. То есть у них прям классный саунд, классная интеграция, и у них был трек «Бишметимде биштиме». Bişmetinde biştimen Nigattimelemizdir. И на пластинке Георгия Ибушева я, значит, слушаю эту пластинку, и я понимаю, что я слышал эти слова где-то, а мелодия другая. И я как бы я понимаю, что вот это «Бишметим да биштиме» и то, что Георгий Ибушев поет, то есть это народная песня, но ребята Zaman Yiğitleri переосмыслили ее, то есть они написали свою музыку. Я пишу тоже свою музыку, у меня всегда затык с текстами, то есть я могу написать, например, хук, куплет или припев, и все. И я могу, у меня год может лежать произведение не выпущено, то есть там мелодия прикольная, а текста нет, потому что я такой, ну вот нет текста. Я такой, а почему мне в голову раньше не приходило взять народную песню и переосмыслить ее, ну, сделать свою вообще мелодию. А Дубая — это, в принципе, народная частушка, то есть это плясовая, под нее танцевали. Я в свое время, когда танцевал в театре танца «Сайдаш», мы под нее прям танцевали. То есть это прям такая, я называю это махровая татарская прям песня. Такая она. Я думаю, ну, блин, она прикольная, а я обожаю еще каламбуры. И тут сам Бог велел просто Дубар-Дубая и скаламбурить с Дубаями, ну прям вот, ну, грех не воспользоваться. И мне очень хотелось совместить хаус-ритмы танцевальные с чем-то татарским. Я такой, блин, круто было бы сделать что-то. И это вот идеи, которые вот так обрывками где-то вот так лежали. И в моменте просто, когда меня озаряет, что, блин, а можно же было сделать так, я просто открываю книгу с татарскими песнями, нахожу вот эту Дубар-Дубая, просто вбиваю в Ютубе house type beat, и первое, что попадается, выпадает вот этот вот инструментал,
я просто на него сходу начинаю вот это вот начитывать, и начинаю начитывать вообще не в свойственной себе, ну, то есть я никогда вот так, в такой манере, ну, как бы я такой, блин, это оно. То есть я просто дома, наверное, минут 15 под это. И я тут же пишу Тане, своему звукорежиссеру, я говорю, Таня, когда у тебя самое ближайшее время записать? Я говорю, у меня прям бенгер, это надо прям вот делать прям сейчас. В оригинале песни 5 куплетов, и там поется про разноцветные платки, что повязав разноцветные платки, где ты была тогда? И там все время, там все время спрашивается, а ответа нет. Я такой, ну надо же ответить, ну то есть, ну как бы мы же спрашиваем, а никто не отвечает. А спрашивают у женщины, получается, что повязав платочек свой, где ты была. И, естественно, я такой, мне, ну, кто-то нужен сюда, то есть девушка, которая будет отвечать. На тот момент мы очень плотно общались с моей коллегой, с моей подругой Кариной. Я говорю, Карин, я хочу, чтобы ты вот это исполнила. А она такая, типа, татарские песни нет. Я говорю, Карин, как бы все, это ты должна исполнять. Я ей накидываю своим голосом, ну, как бы ее партии, что ей нужно выучить. Я говорю, все, пишем там такого-то числа. Я очень благодарен, что она поддержала вообще в эту движуху, вписала. Ну, ты как дирижер, короче, в этой всей истории. Все придумал, все раздал, все потом собрал воедино. Да. И зарелизил. Зарелизил через год только, потому что в прошлом году обстоятельства так сложились, что не получилось. Ну, как бы, я понимал, что все, ну, как бы вот пришла идея, как мне попался рилс, где Майкл Джексон когда-то в 2 часа ночи собрал всю команду, он такой, мне пришла в голову идея, ее нужно сделать сейчас, потому что иначе ее сделает тот другой. И вот эта история через год у меня повторилась, когда под этот бит за неделю до вышел трек, и я такой, блин, вот надо доделать. Надо было делать как он, да? Да. Слушай, интересно, вот уже с тобой чуть-чуть так познакомившись, у тебя там сотни амплуа, ты и дизайнер, и музыкант, и там художник, и шьешь, и как бы занимаешься вообще организацией разных мероприятий. Давай немножко вот сейчас поговорим, чем ты сейчас занимаешься, а потом попозже уже вернемся про твой жизненный путь. Ну, сейчас я вот его назвал, так скажем, свой арт-проект, свою мультивселенную, я вот ее так называю, это проект Пермишар. Тут я тоже объединил. Я очень много лет пытаюсь придумать себе вот, ну, как бы вот надпись, как люди делают, там, например. Бренд там, какой-то, название. Даже не бренд, просто вот люди там, типа, чем ты занимаешься? Вот в прошлом году у меня одноклассники спросили, мы, говорят, мы не понимаем, чем ты занимаешься. Я говорю, сам не понимаю, чем я занимаюсь. Я говорю, я не могу найти слово под это, чтобы объединить все. А потом я подумал, а зачем объединять? То есть, ну, как бы через запятую, в принципе, ты делаешь это, это и это. Как появился Пермишар? Мой проект, вот это вот мультивселенная. То есть это опять же каламбур. Давай поясним, мультивселенная, что ты подразумеваешь? На данный момент мультивселенная состоит в том, что это такой синтез жанров музыки и моды. То есть где непонятно, что первостепенная музыка или мода. Но это, как правило, будут всегда дропы, которые сопровождают... Ну, то есть у всего будет саундтрек свой, и будет какой-то дроп либо аксессуаров, либо какой-то коллекция одежды. Либо там, либо там. Да. Это и офлайн, и онлайн, получается. Да, то есть в этом проекте я, в принципе, вот сейчас, наверное, в первый раз рассказываю открыто, что я являюсь автором этого проекта, но сам артист, он не выступает лицом, никогда, да. То есть первые мои выступления были в Балаклаве, сейчас появились платки, и, скорее всего, это все время будет трансформироваться, потому что как бы у меня несколько идей, ты куда платком это... как раз себя закрываешь. Да, вот там история, остался да? только, там остался только мой род. Это как в Штатах есть один исполнитель такой, в красной шляпе, с Есть, бахромой. да, такой. очень, Я не очень знаю, как круто. это называется. Я тоже не помню, да, это тоже очень прикольная тема, да. Интересно. Вот. И на данный момент в этом, то есть вот недавно я понял, какая у меня конечная точка через 10 лет у этого всего. То есть там появится еще одна... Еще что-то появится. Оно вырастет, оно не появится, то есть оно аккумулируется, то есть сейчас есть музыка, и сейчас есть элементы одежды, и это вырастет в некий театр абсурда. Это, в принципе, и есть театр абсурда изначально. И это просто придет в свою какую-то такую логическую точку, когда это
разрастется, дай бог, в большое шоу. А ты подразумеваешь, театр абсурда — это как бы постановка где-то, куда зрители приходят посмотреть, или в онлайне? Я пока не могу загадывать, что будет через 10 лет. Я больше недели вперед запланировать не могу, потому что все в процессе меняется. Но вот такую себе цель я поставил, что вообще очень хочется, чтобы это такая масштабная была движуха. 10 тысяч зрителей, допустим. То есть хочется большое. А то, что онлайн-историю, это я буду делать сейчас. То есть у меня есть идеи, которые мне хочется наконец-то реализовать для себя самого, потому что в проектах, когда я работал для заказчиков, для клиентов и для артистов, мне всегда хотелось типа out of box сделать такое, да, чуть-чуть, ну как бы чуть нарушить правила, которые вот есть, и такой, давайте чуть добавим какой-нибудь такой перчинки. И я понял, что у меня скопилась куча вот такого багажа, который не реализован, а он лежит, а он классный. И я когда, ну, там, в кулуарах с коллегами показываю, они говорят, а что ты не выпускаешь? Я говорю, да у меня то времени нет, то денег не остается, то сил нет, то, не знаю, ну, как бы куча проблем, ну, не проблем даже, куча задач не моих. И я думаю, а почему я вообще себя в списке просто убрал где-то в самый низ, и пора как бы вернуть. То есть это мой арт-проект, где он для меня терапевтический с точки зрения того, что я все свои там несовершенства в нем прям вот от и до отрабатываю, потому что на самом деле трек, который выложен, это демо-версия записи. Это даже не чищенный вокал. И я это понял, когда показал многим людям, и никто вообще... Ну, то есть я им даю слушать, они такие, вау, классно. Я говорю, это демо. То есть это незавершенно. Я понял, что это уже работает, и не нужно этого доделать, как я доделал раньше. То есть я мог работать над аранжировкой, например, год. То есть вот не нравится мне звучание? И я такой, нет. Но с одной стороны это плюс, потому что то звучание, какое я хочу, оно и работает. Почему вот я здесь с битами, с готовыми работал, я уже понимаю, как это звучит, и нужно было внедрить только голос. Тут я понял, что, оказывается, иногда можно оставлять такие погрешности, и это и в дизайне тоже видно. Там не совсем выверенные линии, там иногда какие-то погрешности есть, и вот первый, так скажем, дроп, вот этот Дубая, в нем как бы все это можно заметить. То есть он там, то есть я умышленно оставил это, что вот, ну как бы не выравнивал, и я такой, блин, это как бы это уже классно, и это уже работает, и я такой, все, надо это прям продолжать. А тебе вот эта твоя творческая проявленность, она всегда была? Вот, условно говоря, если смотреть, там в школе учился, в Елабуге, да? Да. В Елабуге. Это всегда там уже было? Да. Или оно постепенно приходило? Ну, творческое, это, наверное, прям, ну, типа, это прям самая моя основа была. То есть я с 5 лет сам попросился на танцы, то есть меня отдали танцевать. Потом я где-то начал еще что-то петь. На уроках истории... Почему я плохо знаю историю? Потому что на уроках истории я рисовал плакаты в школе. Естественно, все КВНы, которые школьные, все, что нужно было организовывать, это я сейчас понимаю, что... Культ массовый сектор. Да, то есть это все было на мне. То есть там, в принципе, как бы никто и не задавался вопросом, кто будет эту позицию. Это как по умолчанию было, да. Типа, у нас конкурс, и ты такой, ну давайте, когда он? Через неделю давайте собирать. Я помню, как мы у нас дома там собирались с классом, репетировали какие-то вещи, то есть это было. И вот мне очень хочется отметить момент. В школе у меня был фотограф, и когда у меня был вопрос, куда поступать, я сам сначала хотел поступать вообще в архитектурный. То есть мне нравилось черчение. Я сдавал экзамен по черчению, но сдавал его, потому что там было всего 20 вопросов. Мне было лень учить много вопросов, но и мне и нравилось. Получилось так, что меня отправили учиться на хореографию, куда я, в принципе, не сильно хотел, причем на народную хореографию отправили, а я из эстрадного коллектива, который, ну, типа, здравствуйте. Это в самой Елабуге или куда? Нет, это в Казань, да. И мне он тогда сказал, ты продюсер, ну, то есть ты прям не туда идешь, как бы. И я такой из Елабуги, продюсер, что это, куда это поступать? Ну, типа, вообще рядом нет никого, ну, как бы, кто может это вообще подсказать, что куда? И со временем, ну, как бы, жизнь тебя привела к тому, что вот он тогда сказал в 2000, вот меня еще мурашит, потому что, вот, ну, как он мог, наш школьный фотограф, да, казалось бы, знать, он такой, ну, ты вот не туда. И я вот таким... Я не жалею, конечно, о своем пути, потому что каждый вот этот вот опыт там в хореографии, который я прошел, там в музыке, еще в чем-то, это все сейчас сублимировалось вот в этот проект, в котором я понимаю, как это работает. Да. А до этого, если бы я, например, просто на продюсера прошел, наверное, мне было бы сложнее, я бы не понимал вот это изнутри. В целом, я считаю, знаешь, как в кинорежиссуре, либо в любой, да, такой творческой профессии, вот этот как раз-таки жизненный опыт богатый позволяет создавать что-то такое, что в целом будет откликаться там миллионам людей,
Потому что если, ну, условно говоря, в 18 лет ты какой-то продукт тяжело создашь, в отличие там, от 35, там, не знаю. Так. Мне кажется, 18 лет я очень завидую, наверное, по-хорошему людям, у которых 18 лет есть прям понимание. Кстати, Да. вот башкирский ваш земляк, я его называю мой башкирский краш, визионер, он предвидел, я хотел делать под Дубаю танцевальный флешмоб и вообще конкурс, я его, в принципе, буду делать. А он просто ждал дропа, и он сам прям записал видео. Айдар, тебе огромный вообще привет и респект. Но вот он меня, кстати, тоже моментами очень сильно вдохновил. Просто я в прошлом году опять как раз-таки был когда в Казани, приходил на его концерты. Но вот ему сейчас 20 с чем-то лет. Мы про кого говорим? Про Айдара Исхакова. Угу. Он музыкант, он сейчас живет и работает в Уфе, если я не ошибаюсь. Я вот на него смотрю, думаю, капец, вот ты в своем возрасте, у тебя такие мозги, ну, как бы философия его песен, мне уже почти 40, и я такое не напишу. Ну, как бы, ну вот не напишу я такое. Я по-хорошему завидую вот такой молодежи, то есть у которых уже к их 20 годам такой бэкграунд именно вот в литературе у него, там, в музыке. Я думаю, блин, и я в свои 18, который... Ну, тут несравнимо, потому что мы росли в разное время, то есть Да. какой у них был доступ ко всему, и у нас. У меня появился мой персональный компьютер от младшего брата, который остался после того, как я выпустился из университета. Там уже эта молодежь, они уже в соцсетях. И в наше время, когда у нас СМС как полет в космос стоил. Но все равно, знаешь, вот одно дело литература, а другое дело, когда ты сам проходишь через эти вещи. Согласен. Но вот что мне у Айдара понравилось, он именно базируется как бы на своем жизненном опыте и на своих каких-то тоже философских штуках. И я такой, вау. И в принципе даже отсылка, наверное, вот как у него есть песня «Юг», она называется. И он как раз про бренд рассказывал, что какой бы я хотел, типа, создать бренд, что бы это было. Он такой, типа, нет такой формы, которая, ну как бы получилась бы как бренд. Все, да. А я такой подумал, блин, а я, наоборот, хочу бренд из этого сделать. То есть, ну, типа, взять все, что вот свое, Да. совместить несовместимое, и куда-то во что-то вот какую-то форму привести, пусть и не, как бы, не финальную, то есть какие-то вот постоянно арт-высказывания. Знаешь, иногда мне хочется не веселиться, потому что люди привыкают к тому, что я такой, «Эй, чуваки, я все время вот такой на лайте». А вот и бывают моменты, когда я на лайте, но мне хочется взять тяжелый молоток и втащить прям кому-нибудь по их бесючей голове, вот, который не слушается. Артура Хайруллина. Да, поэтому если вы думаете, что мне весело, возможно, я вас уже закопал мысленно. Да, Вот и поэтому радуйтесь, что я веселый. Потому что у меня бывают моменты, когда мне нужно отдохнуть, и я об этом... Я, в принципе, человек, который говорю как есть. Поэтому очень многие меня не любят, ну, как бы вот, не любят многие люди говорить за мою прямоту, да, и она бывает не всегда может быть тактична, особенно в моменты, если я устал и, например, хочу есть голодный, или спать, да. Если голодный, все, и если мне под руку кто-то начинает прям, ну вот, причем с приколами, а я в этот момент, у меня нет ресурса понимать приколы. Все, то есть у меня, в принципе, лицо с субтитрами, и как бы, если люди не выкупают, они думают, ха-ха, мы шутим, а я в этот момент жестко не шучу, и, ну, как бы я могу очень сильно обрубить. Некоторые люди этого не понимают, люди, которые подольше со мной работали, они знают мою эту черту и стараются к этому, не доводить. Стараются батончик рядом держать, короче. Вообще еду желательно, да. Слушай, давай сейчас перейдем к истории, к хореографии. Вот ты в раннем возрасте, в это вошел. Я думаю, ты для себя рисовал такой мир, что ты танцор, танцовщик, что это твоя будущая жизнь. Ты с этим себя как бы, слушай, связывал. В какой-то степени, да. То есть вот мне почему-то в 5 лет захотелось в детском садике, к нам пришла наша руководительница Флёр Мурхатовна. Привет большой. И мне захотелось пойти на танцы. Ну, то есть чем-то себя занять. Движуху. В принципе, мне тяжело, наверное, сидеть на месте. Мне постоянно нужна движуха. И мне это в целом, как бы очень нравилось. То есть, ты танцуешь, но это как бы классно вообще в целом танцевать. В определенный момент мне захотелось петь, на самом деле, уйти, но тогда по семейным обстоятельствам не было возможности материальной, и,
ну, я вроде как продолжен танцевать, ну, то есть тоже такая была история. Ну, у тебя же получается, давай, как бы, ты солист и все дела, и ты как бы вот это надо, и тащишь. И я же говорю, что я вообще не собирался поступать на хореографию, то есть я не хотел уже в определенный момент, я понял, что я не хочу универа, танцевать. да? Нет, то есть я в универ еще не хотел, я не хотел идти на хореографию. А. То есть это такая была немножко вынужденно заставленческая история, когда мне взрослые люди, ну вот ты же этим так долго занимался, надо туда идти. И вот это вот дурацкое надо, извините, пожалуйста, те люди, которые меня тогда заставили идти, ну, Да. в хорошем смысле этого слова, потому что я понимаю, сколько сил и сколько средств тоже на это было потрачено для того, чтобы это совершить. То есть они, безусловно, из хороших побуждений. Да, но я понимаю, в любом что... случае это из хороших побуждений. Да, ну как бы вот у меня не было, то есть у меня, сейчас модно говорить, незакрытый гештальт был именно в сторону музыки и в сторону архитектуры. И в принципе оно со временем дало о себе знать, что типа нет, я все равно продолжал ходить на кастинги музыкальные, там и на «Татарскую фабрику звезд», но тем не менее получилось так, что очень долгое время я действительно танцевал. То есть я поступил на народную хореографию из эстрадного, когда ты до этого там танцевал совершенно такую легкую хорягу, а потом вдруг тебе нужно сапоги, шаровары, что-то там, топотушки, дроби, какие-то вещи, которые ты такой... А причем с тобой-то поступают ребята, которые в этом... В этом уже варились, да. Не, это уже прохавали, что называется, с детства. И ты такой, типа, дроби, что? И ты там стоишь, тебе это то, и ты... Ну, как бы, от того, что я выучен, что надо, ну, как бы вот... И я такой, типа, ну вот... Причем я помню, я стоял у станка, вот в зале хореографическом, я думал, боже, ну вот я же не буду этим заниматься. Ну вот, ну что я тут делаю? Я понимал, что ответственность же на мне, несмотря на то, что как бы сказали. Тогда были некоторые обязательства, которые нужно было мне выполнить. Я не смог уйти. Я на 3-м курсе я хотел уходить из института. Я такой, все, во мне убили все творческое, я ничего не хочу. Учился бы я там где-нибудь в архитектурном, я бы также пел, танцевал, и там бы условно меня на руках носили. А тут я и в профессию не хочу, то есть я не хочу заканчивать, потому что я понимаю, что я уже не хочу этим заниматься. Это всего лишь экватор моего обучения. И да, у меня были моменты, когда я вроде как думал, как бы я же вот танцую, на тот момент единственное, что я умел делать. То есть вокал, он у меня был где-то вот так вот на 2-м месте, то есть да, я чуть-чуть занимался, но я не мог как бы в это идти, потому что, естественно, вокалисты, которые там матерые, они такие, да ты чё вообще танцор? Причем у меня был такой момент, когда меня взяли на контракт, я уже был исполнителем, когда там и так подтрунивали, что ты же танцор, типа, куда ты лезешь вообще? И это тоже, наверное, оставило такой отпечаток, что, наверное, я что-то все-таки как бы вообще сцена это не мое. То есть, типа, я старался, а у этого не было, знаешь, фидбэка финансового не было никакого, потому что я видел, как другие, например, певцы, они зарабатывают на банкетах, танцоры зарабатывают на банкетах, а я как будто бы в подтанцовках у артистов, и иногда у нас какие-то есть тоже с коллективом проекты. Я такой, если я так буду жить, я как будто бы долго не проживу. Ну, то есть, как бы ресурсов не хватит. Но это вообще, на самом деле, такой очень серьезный момент в жизни человека, когда ты на таком, как бы, перепутье, и тебе приходится вообще в целом вот сейчас принимать решение. Это твоя жизнь, это там не кино, где ты что-то очень сильно, я думаю, ты переживал это эмоционально. Ну, я вообще, в принципе, человек, который эмоционально переживающий такой, прям, я могу погружаться, очень долго рефлексировать. Причем я сначала очень долго размышляю на тему принятия решений, и мне говорят, ты так легко, быстро принимаешь решение. Я говорю, да, я просто 3 года как бы это решение уже вынашивал, и потом в моменте его принял. И, естественно, вам кажется, что я его такой... Вот легкий на подъем, Артур там взял и выпустил дроп. Да, этот Артур дроп просто 10 лет он копил, тут по крупицам собирал, и потом такой бах. То есть я просто... Вот этот вот бэкстейдж подноготный не показывает. То же самое у меня с моими переживаниями, потому что какие-то вещи до сих пор я не могу, как бы отпустить. Я работаю над этим, у меня пока не получается. Какие-то вещи, у меня все хорошо получается, так говорит мой психотерапевт. Да. Причем самое смешное, даже я вот в этом году недавно начал ходить на вокал, в прошлом году тоже ходил. И мне говорят, расслабься, а я понял, что я не могу расслабиться. То есть в какой-то момент вот это вот надо, как бы сдохни, но сделай. Я вот настолько выучил это в своей жизни, что вот я был, знаешь, ночью разбуди, все, у меня была готовность. И я
вот сейчас себя ловлю на мысли, что вот даже я ложусь спать, мне нужно время для того, чтобы подготовиться ко сну, потому что голова думает, где-то творческие процессы, где-то еще какие-то, и я лежу, и я понимаю, что уже прошло 2 часа, а у Я меня еще не даже... замедлился, короче, да. А если мне надо завтра куда-то рано, все, ну, как бы все, я с утра вообще никакой, поэтому пытаться со мной работать, ну, в утреннее время, особенно креатив, меня иногда звали в 9 утра, я говорю, вы прикалываетесь? Я говорю, я знаю, что толку от этого не будет. Надо. Я говорю, ребят, ну, давайте будем честны. Ну, нет там результата. Я же себя знаю уже, Да, ну, да, как да. бы я с самим собой живу уже 30 плюс лет. Я говорю, хорошо, давайте я приду. И мы вот сидели, ну, как бы это бестолковая была история, потому что я вот так, ну, как бы я клюю, я понимаю, что я вообще еще, ну, как бы мне тело не проснулось, готов еще, мозг да. там вообще никакой. Ну, то-то ты вчера выдохнул, и я такой, ну, встретимся утром в 10:30. Ты такой, в 10:30? Да, Нормально. потому что я понимаю, что я могу... Ну, то есть, знаешь как? Я научился за свою жизнь, типа, надо, я сделаю. Но кому надо? И чтобы что надо? Мгм. И я понял, что вот эта вот история, когда все время держать вот эту вот готовность, я думаю, блин, нет, я хочу уже, ну, как бы расслабиться, что называется, как будто бы я на зачетку свою жизненную уже поработал столько, что можно уже как будто бы чуть-чуть вот получать бонусы от этой жизни, которые, ну, действительно можно, а не так, что типа, блин, ну вот надо еще сверхусилия, Да, да, еще Зачем? Куда столько? Да. А вот смотри, вот ты проходишь такую серьезную психологическую как бы работу над собой, что ты, условно говоря, на 3-м курсе учишься, тебе уже в этот момент тяжело, ну, типа этим дальше продолжать заниматься. Как появляется в твоей жизни тогда Франция и тоже по направлению хореографии? Да, это вообще забавно. Это просто моя любимая рубрика. Я говорю, я, наверное, главный шутник у Бога, потому что я вечно люблю делиться своими планами, а он такой говорит, ожидайте. Мгм. Там вам чуть-чуть другой сценарий приготовлен. Ваше мнение важно для вас. Да, да. Оставайтесь на линии, потому что у меня несколько вот таких историй в жизни, когда типа никогда не, да зачем мне это нафиг нужно. Ну, то есть 3-й курс, мы же учимся на народном отделении, а там мы изучаем французский язык, а в школе мы изучали английский. Худо-бедно что-то, там какой-то вокабуляр я в школе получил. Я был, наверное, единственный в группе, который вот ходил и такой, знаешь, с недовольным лицом. Нафиг мы учим этот французский, он никогда мне в жизни не пригодится. Мгм. Проходит 3 года. Спойлер. Французский язык мне все-таки пригождается. Получилось как? Ну, в целом, нетворкинг у меня всегда хорошо работал. То есть я люблю общаться с людьми, знакомиться с интересными людьми, выстраивать долгосрочные отношения. То есть я не люблю, ну, как бы у меня нет такого, что... Пришел, ну, типа, взял, ушел, ладно, типа, как бы, да. То есть, ну, как бы, если мне люди не нравятся, я стараюсь, в принципе, не коммуницировать, не общаться, ни дел никаких не иметь. Если уж я к кому-то располагаю, все, ну, как бы это вот... Свой это- человек, да. Вот пока нас не станет, все, ну как бы вот до этого времени желательно, чтобы мы коммуницировали. И мы тогда подружились с Женей Кабдусовой. Жень, привет. А самое смешное, что мы такие перевертыши были. Она училась на современном, но ходила в коллектив эстрадного, ну, ой, тьфу ты, современно, а за ним танцевала в народном коллективе, а я учился на народном, и на тот момент уже ходил в театр танца «Дорога из города», современными танцами занимался. И мы такие были 2 человека наоборот. Как бы учились на одном, и, ну, как бы мы с ней общались, классно. Получилось так, что она уехала учиться во Францию, а от того, что мы с ней были знакомы, школа вот танцевальная, куда она приехала, были заинтересованы в мальчиках, потому что везде в танцевальной сфере, в принципе, парни это, ну, как бы это дефицит, то есть, ну, мало кто идет. И здесь тоже такая была движуха, и я был последний вообще, кому она предложила. И она была уверена, что я откажусь. А у меня так получилось, то есть я уже выпустился к тому моменту, ну, как бы на 3-м курсе я звонил маме, я говорю, все, мам, я ухожу. Она такая, ну ты половину пути прошел, ну давай еще половину. Я такой, нет, я лучше пойду в энергоинститут, я не знаю, заново какую-нибудь более нормальную профессию буду получать. Да. Вот, ну в итоге я, естественно, получил диплом по хореографии, то есть я год отработал в обычной школе хореографом, и я уже на 1-й неделе понимал, я не смогу в этой системе работать просто, ну, моей Это в жизни... танцевальной школе? или Нет, какой это школе? обычная школа, там был просто эстетический уклон, и там были уроки хореографии у детей в школе. То есть на тот момент почему-то не было вакансий где-то в коллективах, ну вот как педагогам прийти, и мне пришлось
прям реально пришлось, потому что я очень не хотел. Говорю, боже, пожалуйста, не надо, только я пошел хореографом в школу, и я такой, нет, боже, мне надо куда-то. И я прям помню, я вот сидел и просил, что я хочу куда-то. И как-то получилось, что я джазовым танцем заинтересовался. И Женя мне звонит и говорит, джазовый танец во Франции. Все, я уже вот как только мы с ней созвонились, я уже мыслями, все, я уже был там. И я просто тогда как партизан, потому что у меня на тот был момент такой принцип, если я что-то задумал, вообще никому об этом не говорить. Прям вот супер единицы только знали. Причем я очень сильно сомневался. У меня тогда в тот момент девушка, так было забавно, что она как раз-таки училась на отделении французского языка, и она меня тогда подтягивала. Она такая, тебе каждый день предлагают поехать во Францию учиться? И я такой, ну нет. Она такая, что ты тогда думаешь? Если бы каждый день, ты бы сказать, завтра поеду, там, через год. И я такой, так что, Диана, спасибо тебе большое, что ты тогда меня поднаправила, и вот я уехал туда. Уже учиться на танцовщика, думая, что все, ну, как бы, я же не хочу вот танцевать, все, я же там уже чем-то другим хочу заниматься. Да, и опять танцы. Но тут как бы была такая, я решал свои задачи, что я хочу, типа, свалить, все, типа, я не могу, Что-то хочешь новое. Да, мне куда-то свалить, желательно out of this country. Да. И как тебе там прошло, ну, вообще сам процесс обучения, ты в это влился заново, возродился, так скажем, или как? Ну, там было два момента. Во-первых, мне было классно от того, что все новое. То есть ты попадаешь в новую языковую и культурную среду. Языка же я не знал вообще. То есть, причем все говорят, а как ты уехал тогда учиться? Я говорю, ну, ребят, терминология в хореографии, она, ну, как бы мы, благо, ее на французском изучали, и я ее знаю. То есть, ну, как бы, и от того, что это все-таки телом ты работаешь, ну, как бы, и ты видишь, ты, в принципе, ты должен просто повторять. Язык тела в целом, там, наверное, тебе нужно. И это мне помогало. Первый год просто было у меня ощущение, что, блин, я попал в какую-то сказку, потому что, ну, совсем другая эстетика жизни, то есть архитектура совсем другая, фонетическое звучание французского языка, которое мне прям очень нравилось. Совсем, ну, как бы совсем другой вайб людей. Море. Это Ницца, это Лазурный берег, когда ты просто понимаешь, что можно просто взять и сходить на море. Но спойлер, на море я бывал очень редко, потому что 5 дней по 5 часов мы тренили, и я просто 2 дня такой... не кантовать. До свидания. Да, просто не кантовать. И я помню, как я приходил в танцевальный зал, у них там нет отопления, как у нас, и у тебя разогрев на партере. А меня все время стебали, ты же из России, что ты мерзнешь? Ну, ребят, в России у нас как бы зимой топят так, что ты, в принципе, окна открываешь. А там ты лежишь и такой, и сейчас там, типа, расслабьтесь. Я не могу расслабиться, тут пол холодный. А на улице светит солнышко. Я думаю, ну, блин, ну, вот как бы, ну вот уже и море там вот, да, в пешей доступности, и солнце светит, а ты, блин, лежишь тут на холодном полу, и ты как бы ты понимаешь, что да, я в Ницце, но блин, какого фига я лежу и на этом холодном полу. Очень много впечатлений, на самом деле. Наверное, вот говорят, что... Это первый раз ты за границей был? Нет, это уже не... Это уже, получается, я прям жил-жил. Да, первый раз за границей я побывал в 10 лет. Ну тогда да. Да, то есть у меня уже был такой... Опыт. Немножко был уже к этому времени, что такой, типа, зазвездившийся такой. Это тоже отдельная история, очень хочется рассказать. Ну, то есть я вот танцевал в танцевальном коллективе, и, значит, поездка в Италию. Это когда ты юный? Да, это вот 10 лет. И мама, ну тогда были родители уже в разводе, мама пошла по организациям выбивать спонсорские деньги, потому что у нас таких денег, их просто, ну типа, их просто объективно быть не могло, это 99-й год, типа их просто типа нет. Она ходила вот с этим, у меня где-то это было письмо, я не помню, не выбросила я его или нет, оно только еще на печатной машинке напечатано, что там центр эстетического воспитания, там Прометей, что-то все дела, и как бы вот там... В общем, мама выбила эти деньги, мы поехали на этот фестиваль. Этот фестиваль благополучно не состоялся, потому что не приехали какие-то коллективы. Мы просто выступили на, ну, условно, на парадной мэрии города. Как бы классно все, дали свой концерт и уехали. Но вот первое впечатление от Италии, ну, как бы, то есть, когда ты просто живешь в Елабуге, в новом микрорайоне, где, ну, как бы у тебя стоят просто тупо коробки, там даже нет нормальной инфраструктуры, то есть, ну, окей, школы, детские сады. Кинотеатр у нас в городе, в принципе, был один нерабочий, он сейчас, по-моему, только работает сколько лет. Ну, то есть ничего не было, и ты приезжаешь просто в Италию, где как бы
морской городок, и, ну, как бы... Что-то как-то другая все история. по-другому здесь такое. Да, я такой, существует другая жизнь, а до Да, этого да, все мое лето проходило в деревне. Мне казалось, как бы есть вот город и есть деревня, Да, да, все. да, да, да. Ну, там есть Москва, которую мы видим по телевизору, все классно. И вот, и для меня как будто бы, ну, как бы деревня, лето, татарская тусовка, ты такой, окей, как бы это такая базовая конструкция. А тут у тебя мир просто рушится, и такой, есть другая жизнь, она красивая, Да. а у меня какой-то, видимо, с детства, это моя любимая шутка, я говорю, служба доставки детей, когда, я говорю, меня должны были доставить в Монако, я должен был родиться, но почему-то родился в Елабуге. А как бы я же ожидал, что будет все красиво. Так, тут никто не обижается, это просто шутка. Сейчас это шутка, не нужно серьезно воспринимать и думать, что я там не люблю свой родной город. Я обожаю свой родной город, люблю там бывать, сейчас он очень сильно изменился. Это был такой момент, что типа, а как так? Ну, типа, ну, у меня такое было внутри, типа, ну, почему так, ну, это ж Почему у нас несправедливо. не так, Да, да? почему у нас так нет? Типа, почему моря, блин, нет? Типа, Знаешь, у меня такая история была. Короче говоря, мы в студенчестве, я ездил в Германию на стажировку, и мы приехали на экскурсию на первый завод Audi. И они очень круто сделали. Раньше, вот, да, сейчас почему 4 кольца? Это ну, там в то время 4 компании уже им тяжело было развиваться, и они решили, там, объединились 4, да, в одну компанию. И у них есть музей. Как происходило развитие автомобилестроения. Я сам как бы на инженера учился. И такой иду по этому музею и смотрю, там еще у них специально так маршрут построен, что от начала, как это все у них там машины появлялись, и до того момента, как сейчас, на каком этапе. То есть ты идешь, были кареты, потом у карет появляются там крутые колеса, потом рессоры, и там где-то в 920-х годах, что ли, у них появляются машины с автоматической коробкой передач. да. Я такой думаю, блин, что-то... А у меня тогда 7 была. Ну, где-то мы, по-моему, пропустили вот этот момент, типа, да. Перехода. Да. То есть настолько все так шло развитие. Потом очень сильно на меня произвело впечатление. Машина, у них была очень крутая разработка. Они разработали кузов там из ну, такой твердый, так скажем, каркас из хлопка они сделали. Да, и ты трогаешь его такой, там, он очень твердый, типа. Думаю, вот это да. И как бы вот этот весь процесс на меня тоже такое впечатление создал. Я думаю, разве так можно было? То есть я смотрю на нашу там буханку, на нашу семерку, на Ниву, думаю, блин. А потом мы уже, конечно, мы доходим до конца музея, а там уже такие машины, блин, электромобили, там, ну, такие навороты. Я думаю, вот это у них, конечно, крутой опыт сейчас есть в целом. Поэтому да. Ну вот ты задавался вопросами, типа, блин, а почему у нас не так? Ну у нас же вот, если так посмотреть, у нас же для этого есть все. Все есть, да. Может быть, знаешь, когда ты приходишь в большую систему, чуть-чуть мышление меняется, и ты приходишь там в большую систему, которая не такая поворотливая. Когда ты начинаешь в этой системе что-то менять, тебе говорят, слушай, мы тут привыкли по-другому работать, давай-ка ты это. Если не нравится, иди куда-нибудь в другое место. Ну, и вот. как бы да. Но сейчас это все меняется. Вот я вижу, как бы, что происходит. Я согласен, я тоже смотрю, и меня это очень сильно радует, потому что, скорее всего, точно так же плюс-минус наши ровесники, которые вот так вот ездили, смотрели, Да. и которые тоже... Ну вот я горю своей родиной, то есть то, где я родился, мне и хочется здесь делать. И я, в принципе, делал и продолжаю это делать, несмотря на все камни, которые летят мне и в лицо, и в спину, и везде, куда может лететь. Ты, как говорится, отряхиваешься и идешь дальше. То есть поэтому... Друзья, не думайте, что я такой весь, типа, весело живу. Неприятного говна в своей жизни я тоже прохавался. И, в принципе, это тот самый опыт, который, ну, закаляет твой дух, и ты понимаешь, что, да, люди, которые верны своей внутренней идее, никогда у тебя вот так, знаешь, шелковая дорожка не будет расстилаться. Ты будешь идти по дорожке, даже не по тропинке, там просто густые заросли, и ты будешь вот прорубать вот эту историю, потому что там никто не ходил еще. И поэтому это сложно. Для меня, вот сейчас я только это понимаю и принимаю, что в этом для меня и есть кайф, что осознавать, что да, я делаю что-то сам, я очень много ошибался и буду продолжать ошибаться. Но вот этот кайф понимания, что это очень многих людей потом вдохновляет. Мне уже об этом люди, когда говорят, я понимаю, что
вообще то, что я делаю, это вообще не зря. То есть меня очень сильно радует, поэтому люди, пожалуйста, если вас что-то смотивировало, пожалуйста, пишите об этом. Это очень приятно. Это очень дает силы для того, чтобы идти дальше. Что все не зря, да. Да. А вот смотри, вот мы сейчас говорим немножко, да, такой про любовь к родине. Ты учишься во Франции, но почему мы сейчас, типа, в Уфе пишем с тобой интервью? Почему ты не остаешься жить там, работать там? Это травма. Это прям физическая травма. Это, наверное, один из моих самых первых сложных переломных моментов, именно физических, когда, ну вот как ты говоришь, я думал, что... На тот момент я думал, все, я буду танцевать всегда. Мгм. И тут причем травма, которая, ну вот я купался в море, и когда выходил, просто волной меня прибивает к скале. Все, у меня на колене шрам, и мы же как? Все пройдет само. Через год я понимаю, что я не могу нормально ходить. То есть у меня жуткие боли. И опять же, на тот момент, ну, не было рядом более, так скажем, умных людей, которые сказали бы, ну, вернись сюда, сделай реабилитацию, вернешься, да, учишься. Сложились обстоятельства так, что, ну, как бы нужно возвращаться все домой. И причем случилось так, что первый год закончился, я сажусь в самолет на каникулы лететь сюда, и мне просто внутренний голос говорит, все, пора домой. А мозг такой, нет, я хочу здесь остаться, мне все классно нравится. Второй год, это просто, ну, типа, если первый год был такой, типа, райские сады, второй год, ну, хождение по мукам теперь у тебя будет, потому что практически все, что я мог заработать, я отдавал на врачей, а врачи в Европе это поход, там, я не знаю, просто у тебя осмотр, 50 евро, пожалуйста, заплатите. Снимки сделать, 140 евро. А чтобы ты понимал, на тот момент я мог заработать 20 евро в час. Это была супер ставка, которую я мог вообще выбить. А сильно много я не мог работать. Во-первых, я должен был учиться. И по законодательству, по моей визе, я, в принципе, не мог много работать. И ты такой, как бы у тебя есть моменты ограничений, когда ты такой, хорошо, я сейчас тогда буду сидеть на гречке и на воде, но и ходить, делать обследование, уколы, все остальное. И так и приходилось делать. Но это было очень сложно. Я прям И на тот момент я понимал, что, блин, а мне никто и как бы помочь не может. То есть, ну вот, ну как бы ты либо сам. И тогда вот я принял решение, что надо возвращаться полностью. Тогда там у меня тоже были отношения, девушка осталась там. Я вернулся сюда. И все, и типа меня накрыло здесь, и я такой, все, ну как бы... Причем у меня были попытки, я думал, ну хорошо, я пойду, ну как бы... А я к тому времени уже за полгода научился на французском маломальски общаться. Думаю, пойду на какой-нибудь там типа филфак, хочу типа хотя бы остаться, учиться, все дела. И я понял, что вот как говорю, повторяю каждый раз, что Бог, вот у него свои планы на тебя. Нет, все вот те, которые двери можно было открыть, открыто, а все другие, ну вот ты как бы идешь туда, тебе говорят, ну тебе не туда. Да, вот оно вот не склеивается. И вот тут вот про историю, что когда говорят же, вот через усилия. Да, есть люди, которые в жизни достигают через усилия. Вот я учусь достигать через расслабление, потому что все, что я достигаю через вот такое усилие, оно как бы приводит к какой-то такой травматике тела всего. Я поэтому думаю, ну как бы нет. Вот, ну то есть, если тебе уже не то, что знаки, тебе уже как бы вот такие вот, ну сначала аккуратненько как бы, да, там... Ред флаги. Да. А тут уже как бы не ред флаг. Тебе говорят, чувак, если ты сейчас не прекратишь, как бы, ну, то есть вот жить от ума, что типа, блин, вот я там придумал, и сейчас вот так вот будет. Нет. Поэтому вот вчера записывали с Айдар Ганичем эту историю, когда, ну, вот у меня есть вот это внутреннее ощущение, когда да и когда нет. Вот эти моменты, когда я вот не прислушивался, то есть внутри огромное сопротивление, а ты действуешь от ума и совершаешь просто тупейшие действия в своей жизни, и думаешь, ну, блин, ну вот я же знал, что так не надо делать. Ну, то есть было же ощущение внутреннее, не надо так делать, а ты идешь и делаешь. И потом отгребаешь. И именно физически я отгребаю каждый раз. То есть если я делаю, ну, как бы, если я понимаю, что внутри вот даже надо отпустить, простить, а я такой, нет, я хочу, вот, чтобы они тоже, типа, побыли в моей шкуре. И получается, я делаю плохо людям, а потом сам вдвойне это получаю. И я сейчас себя учусь так не делать, даже когда мне очень хочется. Прям вот были у меня такие моменты. И я вот, стиснув зубы, я такой, Хайруллин, дыши. Ну, как бы ты понимаешь, что если ты сейчас делаешь, как ты хочешь, из вредности, ты будешь потом еще полгода, ну, как бы последствия разгребать. Тебе оно надо? Я такой, нет. Ну, блин, ну хочется прям тут не можешь. Были такие моменты. Как ты выходишь из этой психологической своей, как бы, да, истории?
своих типа, эмоциональных качелей, на которых я люблю качаться все время. да. Слушай, Что по-разному. ты решаешь делать? Вот ты уже, условно говоря, находишься во Франции, ты примерно представляешь, тебе нравится там жизнь, ты уже ею, так скажем, озарен, погружен в нее, влюблен, потом тебя выкидывает, условно Жестко говоря, причем. из, так скажем, красивой жизни там европейского стиля, ты попадаешь обратно в Россию, и куда ты приезжаешь обратно? В Казань? В Казань. Куда? Почему так получилось, что... Вот. Да, в Казань. Хотя на тот момент у меня уже мама переехала в Москву, брат переехал в Москву, и у нас на тот момент была квартира в Казани, и я не знаю, почему, как бы, что, ну, как бы, какой гештальт я не закрыл в Казани, как я смеюсь. Это, наверное, то, что я свою татарскость как будто бы вот не принимал, знаешь, внутри была такая история, что вот как будто бы от татарского я должен отмыться. Не знаю, вот у меня какая-то, видимо, знаешь, это такая посттравматика 90-х годов, когда нашим родителям не разрешали говорить, ну, то есть они стеснялись, они не говорили, они свои татарские имена переделывали на какие-то другие. И я такой, типа, Артур с именем вообще. Это вообще смешная история во Франции, когда я же из России, для них же Татарстан вообще не существует. У них есть только Москва и Сибирь, все. Причем Сибирь у них отдельное государство почему-то. И они такие, типа, ты же из России, типа, pourquoi tu Артур? Ну, как бы, а Артур, как бы, ну, вообще прям, ну, вот, как бы, ну, типа, ни Иван, там, ни Владимир. И я такой, ну, вам бы еще объяснить, что я татарин, как бы, ну, как будто бы сложно объяснить. Да. Я реально не мог им объяснить. Ты говоришь, Татарстан? Они такие, oui, Казахстан? И ты такой... Узбекистан, Таджикистан, да? Нет, да. Да. Вот, и как будто бы, видимо, у меня вот этот вот, как бы, незакрытый для меня внутри была история, что вот... И я застрял, ну, в хорошем смысле этого слова, за 10 лет... Ну, почти нет, меньше. В Казани. Вот я опять погрузился в татарскую эстраду, меня опять начали привлекать как хореографа, и я такой, я не хочу делать подтанцовки, типа, давайте номера. Я вот начал экспериментировать, и таким образом я вернулся в Казань, как бы там засел на какое-то время. У меня были попытки в 16-м году, в 19-м году переехать в Москву, но я приезжал, я такой, я не понимаю, что я тут буду делать. То есть я вот приезжаю, у меня деньги заканчиваются очень быстро в Москве, они там очень быстро заканчиваются. Я такой, ну, пора домой. А ты приезжаешь в Казань и такой, хей, здесь что-то сделал, там что-то сделал, и все, у тебя движуха есть, ну, типа вот на расслабоне. Ты как бы, то есть ты даже не делаешь какие-то усилия для того, чтобы у тебя появлялась работа. Ну вот мы сейчас чуть-чуть уже вперед убежали, а именно вот этот момент. Ты приехал, вот твое состояние, оно же, так скажем, отвратительное не позитивное. состояние, вообще отвратительное. Вот. Короче, я приехал. Да. Я люблю через Китай все время рассказывать. Это моя вот эмоциональная составляющая, потому что я в это состояние попадаю, такой, все, у меня начинается творческое СДВГ. Было отвратительно. То есть я же вернулся, нужно же себя в порядок приводить, но я же все равно, то есть у меня вот эта же хватка есть, что все, как бы задача это сделать, все сделать, а я понимаю, что климат снова перестроиться нужно. Люди, которые... А я-то привык, bonjour, когда заходишь, все, классно, все дела. Ты заходишь, здравствуйте. И просто люди вот с такими лицами, типа... Что надо, да. Тебе, ну, как бы, типа, в табло А я отвык уже за 2 года. Ну, то есть к хорошему реально быстро привыкаешь. Даже если это у них наносное, что все классно, мы там на позитиве, все дела. И я такой... А потом осень, вот это вот слякоть, все дела. А я-то там уже привык пешком ходить, и все вроде бы классненько, чистенько. И ты тут выходишь, тут грязь, тут дождь пошел, тут мне ветер дует, тут что? И я такой, боже, и все. Я думал, что у меня просто простуда, а у меня, оказывается, там жуткий был гайморит. Я поехал ставить постановку в Нижний Новгород. Уже все, то есть заболеваешь. И я помню, я просто приезжаю 31 декабря, да, 31 декабря я приезжаю в Казань, приезжаю домой, и я понимаю, что мне дома, а дома, ну, как бы печет, а мне холодно. А у меня там уже, оказывается, температура просто невероятно, там 40 с чем-то. То есть я уже там нормально, я уже практически не жилец. Я вызываю платную скорую, понимаю, что бесплатная 31-го точно не приедет. Мне назначают антибиотики. Дома из еды нет вообще ничего. Доставок тогда ничего нет. Я вот так вот что-то закидываю. А я еще тогда не знал, что с антибиотиками нужно много есть. Ну, как бы не сказали, принимай, ну, типа, мы же как таблетка волшебная, все, ты сейчас, и как бы, и все, ты вылечишься и пойдешь дальше. Я созваниваюсь, мама, все, как дела? А я же такой, типа, я никогда не скажу, что, типа, все плохо, все классно. Я сижу, я такой говорю, мам, я говорю, на самом деле нет. Я говорю, мне очень плохо. Я говорю, просто все.
А на тот момент мне артроскопию колена сделали, я там неправильно реабилитацию прошел, потому что мне сделали больше наркоза, и я в момент артроскопии уснул, а они мне что-то говорили, а я это вообще не знал. Я через неделю прихожу, мне врач, причем я делал платно, нагоняет, а почему вы это не сделали? Я думаю, не сказали вообще, ну как бы я как должен был знать. В общем, у меня доп. Там уколы, то есть опять снова просто. Единственный твой инструмент, которым ты зарабатываешь, это твое тело, оно, ну как бы ты им не можешь даже заработать денег. И меня тогда очень жестко накрыло. Я такой думаю, все, ну как бы это, наверное, моя первая точка невозврата, когда нужно пересмотреть свою жизнь. То есть вот эта вот история, что все, типа, через усилия, да, это не моя конструкция, то есть что-то должно быть по-другому. Первая песня, которую я сочинил сам, то есть до этого я пел какие-то то, что мне давали, и это просто песня прям пришла, то есть сразу мелодия и слова, то есть, ну, как бы я помню, лежал на диване, и почему-то я тогда решил записать это на диктофон, и через какое-то время это выпустил. Практически я там слова не менял, практически не как бы мелодию. И это для меня была такая спасательная песня. Эта песня называется «Орал Орда». Она очень такая прям... это, наверное, моя боль, которая перешла в песню. То есть вот ты говоришь, как я с этим справлялся. То есть и даже тут я обращался к творчеству. То есть я все это... Там были попытки, да, к психологу, к врачам, но я понимал, что вот это вот внутреннее, то, что есть эмоционально, оно у меня должно было выливаться в какие-то творческие мои проявления. А здесь у тебя была больше работа. Вот ты один на один с собой, или ты это как бы с друзьями где-то, с какими-то там старшими товарищами? Тогда нет, тогда это первый раз, когда я закрылся вообще от всего, то есть я из всех соцсетей тогда тоже пропал нигде, то есть мне звонили, спрашивали, что, ну, как бы все понимали, что что-то случилось, потому что это не свойственно мне, ну, типа, исчезнуть. На тот момент очень сильно, естественно, меня поддерживала семья, мама, дядя Сережа, мамин муж, и мой брат. Вот, и тогда таким, знаешь, волшебным пенделем была фраза моего брата, когда мама там и так, и сяк старалась, когда я лежал на диване и просил, Боже, забери меня, все, я не вывожу. То есть, ну, как бы, я просто просил Бога, я говорю, все, во сне забери меня, типа, я не вывожу. И тогда мне просто такая фраза приходит, типа, это еще не конец. Я такой, спасибо. Ну, как бы ты понимаешь, что ты поломанный, но как бы надо будет починить и жить дальше. Вот. Это находясь один в... Это уже меня родители привезли тогда в Москву на тот момент, потому что в Казани я понял, что... Причем это был первый момент, когда я сказал, я не вывожу. То есть до этого я, типа, я вывезу. Типа, вообще, типа, неважно. Типа, я терминатор, как бы все. Вытерпим сквозь зубы, типа, я уже привык. А тут я понял, что, типа, нет, помогать. Типа, ну, как бы я не вывожу один. Вот. И все, типа, меня... Это был 14-й уже год, получается, уже Новый год прошел. И я полгода вот в Москве лежал вот так на диване, мама заходила в комнату, говорит, ну что, у тебя какие планы? Я говорю, никаких планов у меня нет. На меня не надейтесь вообще. У меня один план — покинуть этот план. Тогда, ну как бы я вот искренне, я такой, типа, все, типа, я не понимаю, ну как бы я же на тот момент почему-то думал, хотя я не хотел заниматься танцами, но я такой, ну вот я же танцы, я же вот столько лет этому отдал, как так, мне 25 лет, а я вот тут лежу, нафиг никому не нужный, ничто из меня не выросло, там на меня возлагали кто-то какие-то надежды, а я такой вот неудачник. Все, я начал себя тогда пересобирать, вот эта вот песня, которая появилась, и через полгода меня брат просто забирает с собой в Китай, и у меня такая, типа, была до реабилитации в Китае. Это я там 8 месяцев. И тоже я второй раз проходил один и тот же урок, когда я такой, ну все, мне здесь все классно, все нравится, и я теряю паспорт просто. И я такой, все, я понял, принял ваши знаки, то есть, ну, как бы, когда, ну, я говорю, вот просто у меня есть такие вещи, которые, ну, вот, ну, есть какой-то Божий план, который, ну, типа, ты его, ну, либо ты ему просто вот сдаешься и говоришь, все, ладно, такой, типа, я понял, и все принимаешь, потому что, ну, вот есть у меня такие ситуации в жизни, когда ты такой, типа, нет, вот я вот так сделаю, и тебе говорят, не сделаешь, ну, типа, не сделаешь, вот мы тебе не откроем никакие двери, ну, типа, мы все тебе закроем, ты паспорт потеряешь. И потом, когда я вернулся, получается, уже из Китая, то есть у меня там, ну, как бы я себя восстанавливал, что я искал там условно, чем я хочу заниматься, что нужно себя пересобирал, вернулся, и первая мысль в моей голове, все, так, в Европе я пожил, в Азии я пожил, хочу жить на материке в Австралии. Знаешь, какая мне фраза? Прям
тут же просто приходит четко и конкретно внутри. Хочешь в цинковом гробу вернуться? Я такой, нет. Я такой, понял, ну типа послание я принял, спасибо. Я даже попытку не... То есть я после этого целый год не делал загранпаспорт даже. То есть мне вот как я потерял, я приехал, заплатил штраф, сидел, я даже загранпаспорт не делал год. То есть, ну как бы я такой, нет. Ну типа, не то, что намек, как бы конкретное послание, типа я понял, типа я даже не рыпаться в эту сторону не буду. И как-то вот какое-то время на таком смирении что-то делал. Но опять же вот какой-то багаж творческий накапливается, и такой, блин, вот здесь поработал, как бы это не то, вот этот формат, это мой не то. И как бы я вот искал, пробовал, ошибался, и в какой-то момент я понял, блин, а то, что я делаю, это же уже выросло из хореографии, и в какую-то другую стезю ушло, и вот таким образом я запрыгнул в режиссуру. Смотри, ты существуешь в разных стихиях, там музыка, творчество, вот эта вся история, где пошивные дела, концертная деятельность. Вот что из этого, ну вот есть ли что-то, что больше всего тебя наполняет, ведет тебя во что ты сейчас более углубленно идешь? Или все-таки это все равно, ты и там мульти вот это, да? Я думаю, что все-таки не мульти. Мне в целом очень нравится музыка, создание музыки, композиционная история. Наверное, все, что это вообще вместе обобщает, ну, везде. Я работаю со смыслами, то есть везде. Ну, как бы даже если это какая-то ирония, постирония, неважно, в этом всегда есть какая-то смысловая нагрузка. Типа не так, что ты типа жопа, о, жопа, а что жопа-то? Композиционная история, то есть везде не то есть музыка — это про композицию, дизайн — это про ну, то, как ты составляешь, постановки и само шоу — это композиция в композиции, когда одна песня — это маленькое произведение, а у тебя их много, то есть ты как бы их разворачиваешь, и это такое типа целостное какое-то полотно. Это более сложная история, которая вот требует более тщательной проработки с точки зрения, я вот для себя понял, что 2 концерта в год — это максимум, что я хочу делать. И могу, скорее всего, делать качественно. Потому что я очень долго искал вот эти вот моменты, но отвечая на твой вопрос через Китай, я думаю, что сейчас мне нравится именно что-то вот такое графичное и музыкальное. Поэтому вот и как бы говорю же, я пытаюсь все время найти общее название и понимать, что его нет, потому что, ну, сейчас меня зрители поправят, что на самом деле такие форматы есть. Kanye West, Pharrell Williams, Stromae. То есть это, в принципе, формат музыки и бренда. То есть они, в принципе, в этом существуют, и как бы они вот Да. это вместе. И как будто бы я примерил себя в одной линии с Kanye West. Вот. Как будто бы я пришел в такой точке сборки, в которой я тоже мне нравится заниматься. И то есть сейчас 80% моей жизни занято проектом Pierre Michard. То есть я вот в этом... У меня очень много сейчас заготовок музыкальных, они прям лежат и просто вот реально ждут, то есть они как бы уже... Если я раньше такой, ну вот должно созреть, они уже созрели. Ну а что для тебя и они должно ждут дропа. произойти? Сейчас ничего, сейчас я вот сделал дроп Дубая, это первый дроп, типа я вот запустил. Даже тут очень много типа таких смысловых историй, кому надо их прочитают, кому не надо не прочитают. Это вообще для меня не важно, потому что то, что я делаю, важно в первую очередь для меня. Ну вот тут, кстати, это редкий мой эгоистичный случай, когда я не делаю творчество для зрителя. Как бы. Это побочная история. То есть изначально я делаю это, ну, мне важно. Мне важен процесс создания линий. Мне важен процесс, когда у меня вот это озарение, что, блин, я взял вот это с этим соединил. Я такой, капец. Ну, то есть мне классно в этот момент. Людям, скорее всего, классно, когда они слушают песню. Мне уже вообще не классно уже в эту песню, потому что у меня уже 33 версии Дубаи уже есть, которые лежат, которые ждут своего дропа. И 55 дизайнов и платков, и все, что... А ты сегодня взял случайно платок? Есть. Давай заценим. А где его? Это ты продаешь? Что ты делаешь? Есть сайт, мы делали. Я мечтал просто о сайте. В этом году один брат поддержал меня финансово в запуске этой всей движухи, а другой брат поддержал с точки зрения как бы IT-сферы, потому что, ну, как бы я и структура, вместе не живут. То есть это можно приобрести? Есть сайт, да, он прикреплен, он называется mishar.store. Mishar.store. Вот. Ну, прикрепишь это там где-то в описании, где будешь выкладывать. Но люди, я не знаю, почему-то они не видят, я везде пишу, что типа, просто, видимо, многие поняли, что это прикол.
Что, типа, ну, как бы, сайт реально существует, друзья. Есть реальные прототипы, есть реальные продукты. Ну, это вот практически то, что ушло в дизайн обложки. Это я называю... У меня есть такая шутка. Я знаю, что ты верующий человек, но я думаю, ты заценишь эту шутку. Я говорю, если бы я открывал продакшн, он бы назывался «Харам продакшн, ничего святого». Вот, это мое. Причем я супер верующий сам человек. То есть, как бы, ну вот у меня даже в этом как бы каламбуры, они никуда не уходят. Я ничего с этим не могу поделать. Вот такая прекрасная движуха. А где вы шьете это? Что вы делаете? Как создаете вообще? Это дизайн, ну, то есть вся графика, которая здесь, это нарисована мной. То есть вот этот силуэт, все цвета, все, что это подбирал я. Еще есть другая версия, да, у тебя? Есть в этой же коллекции еще один, он уже более халяльный, тут уже такая более... Там тот же сохранен там национальные силуэт. узоры или что Тут это? есть национальный, тут тоже есть. То есть тут я совместил немножко вот эту вот... свою мета-иронию. Давай на общем плане тоже заценим. Ага. Давай. Мета-иронию татарского своего и вот этого ироничного. То есть, и на самом деле этот бренд я посвящаю женщинам. Чтобы все знали, у него есть такой типа girls power vibe. Он красный такой... цвет. Да, вот, кстати, возвращаясь к треку, почему в первом дропе мы оставили только красный и синий, потому что поется про красный и синий платок. Поэтому Зангарья Улан-Удэ. Я предлагаю пока оставить. Давай ставим здесь. As you wish. Пусть в кадре будет. Вообще, да, вообще легко. Интегрированная реклама. Да, интегрированная реклама. Почему именно вот эти два цвета были выбраны? Я назвал, что вот это дубайский красный, мне захотелось, что это Дубай Руж. Вот такое. То есть у меня тут тоже немножко вот эта каламбуризация с татарско-французской историей. Вот, то есть как бы французы, они такие же, такая эстетическая, такая сексуализированная какая-то движуха, татар. Это как бы, ну, то есть это две совершенно противоположные вещи, которые, ну, как бы я совмещаю несовместимо в этом проекте. Ну, пытаюсь, по крайней мере. Возможно, многие это и не прочитают. Как бы для меня это не важно, потому что для меня самого важен абсолютно только процесс создания этого всего. Большая партия у тебя платков? Не, это все лимитка. То есть сейчас все, что есть на сайте, вообще, то есть там скоро мы пометим, потому что там какое 2 платка ушло. Да? Ага. Да, 2 платка ушло, и я повторов делать не буду. То есть именно у этой коллекции... 2 платка ушло. Ты что имеешь в виду? Что это ты по штуке продаешь или что? Или стиль имеешь в виду? Смотри, вот, например, платочек синий, который я тебе показываю, я его просто не отправил. Так. То есть он уже все, ну как бы это уже все продано. Так. Вот, и продан еще один платок. То есть их немного, то есть их так, не что будет, их 100. да, нет, вот эта коллекция, типа, это вот такая лимитка, что их не будет, то есть ты будешь понимать, что такое есть только у тебя, и даже у Майкла Джексона нет. Это же ценность, да. Но ты про нее не рассказал. Ну, вот же я рассказываю. Это круто. Тут еще люди пока не поняли даже, что эти платки существуют. Да, я просто понял, что ты создаешь бренд такой интересный, совмещая музыку и свое творчество в виде вот материальной фактуре, и их много. А сейчас я понимаю, что ты создаешь вообще другую ценность. Да, это арт-объекты. Вот я вчера смотрел классные картины, и я понял, что я бы очень хотел, чтобы в твоей студии висел какой-нибудь платок как арт-объект. Просто. Вообще крутяк будет. Вот висит, и ты понимаешь, что сам Пьер Мишар нам оставил, и как бы больше ни у кого такого не будет. Типа, если он будет, то значит он пиздобол. Да. Значит, мы его найдем и закопаем. И вообще тогда эти платки на торгах должны продаваться, на сайте. Это когда-то я мечтаю, когда я все-таки вот через 10 лет приду к той истории, которую я запланировал, да, потому что она меня мурашит, и я понимаю, что в этом есть энергия. Если раньше меня вот это, знаешь, в школьные годы триггерило, типа, вот ты станешь знаменитым, мы будем продавать. Я думаю, ах вы собаки, думаю. То есть я должен тут стать знаменитым, чтобы вы потом получили свой профит. А сейчас думаю, блин, это же классно. Типа, ну тут же профит у всех, и у меня, и у них. Я такой, блин. Я хочу стать классным, знаменитым, типа, пусть у всех будет профит. Вот вы сейчас, типа, купите эти платочки, да, вы сейчас скажете, они 5500, он что там, офигел, такие цены, все дела. Ребят, там пока себестоимость маленькой партии, и у меня даже X2 там нету. Вот, это абсолютный просто мой арт-проект, который пока он не настроен на коммерческие рельсы, он не поставленный. Но
Я люблю играть в долгую, и поэтому это такая будет история, и я очень буду радоваться, если когда-то они появятся на торгах и будут говорить, платок за 5000 евро. Дай бог так будет. Начальная цена, и ты такой, Руслан такой, так, мне как раз нужно было обновить Со обои. стены такой, так, как раз тут ремонт надо было сделать. Думаю, он уже миллиам Я стоит. такой, Артур, новый мне платок нарисуй, пожалуйста, это что-то уже, там моль подъел. Слушай, вот эту историю вот прям надо... Для меня вот сразу, ты сказал, только сказал это, что это всего лишь один, вот я услышал, да, своими ушами, ценность платка просто в разы выросла. Просто тогда, ну, вот это надо на заметку взять, что вот эту историю надо прям доносить до своей аудитории. То есть я вот сейчас, типа, уже приближаюсь, понимаешь, к фан-зоне Артура Хайруллина. Вот, поэтому это, ну, очень круто. Там, как бы, я сейчас просто все карты не буду раскрывать, они будут раскрываться поэтапно, потому что, ну, типа, у меня-то уже эндорфиновый взрыв давно случился, и я такой, типа, сейчас, ну, типа, у меня позиция, когда я спокоен, а люди, типа, вокруг, типа, что ты курил? Мне потому что постоянно говорят, Артур, что ты употребляешь? Я говорю, ребят, я не употребляю ничего, то есть я не пью алкоголь, я не употребляю никаких запрещенных веществ, и я не курю. Единственное, что я себе обещал и не выполнил, это я очень много матерюсь, когда я эмоционирую. Это единственное, что я не смог. Но сейчас жизнь такая, что без моего французского сложно мне пока существовать. Да, ну слушай, интересно. Такая вот творческая деятельность, которая выливание каких-то своих мыслей и прочего, и еще и материальная. То есть что-то неосязаемое и осязаемая работа. Прикольно. А вот ты работаешь еще, да, в концертной деятельности, режиссура, и вот это, да, такое направление вообще с другой, как будто бы, это более, так скажем, управленческая даже, наверное, В том числе, да. работа. И вот в этой области как у тебя внутри отклик, потому что вот тебе нужно выливать свое творчество, и чтобы в твоих продуктах был креатив такой, который тебя самого радует. Да. Как ты здесь работаешь с тем, что бывает, заказчики приходят и говорят, нам нужно только вот так, никак иначе. Ты, возможно, ну, сразу ли есть отклик, или, возможно, есть как бы какие-то трения, и как ты с этим справляешься? То есть, когда тебе говорят, только вот так надо делать, твое творчество тут сильно не нужно. Короче, спойлер, вот про это я точно никогда не говорил. Ну, большинство, возможно, не поверит. У меня, короче, есть внутренняя чуйка. Мне когда звонят, ну, типа, и я уже знаю, мы работаем или нет. Ну, типа, вот просто еще звонок пришел. Типа, я уже знаю. То есть я могу сколь угодно, я могу коммерческое, я уже просто знаю, да или нет. Типа, у меня есть такая штука, типа, я чувствую, ну, как бы энергию есть там или нет. И очень часто, ну, как бы, бывают... Ну, сейчас, точнее, смотри, сейчас большинство, те, кто ко мне приходит, ко мне не приходит, во-первых, много, мне много и не нужно, потому что, ну, у меня нет столько ресурсов для того, чтобы... То есть у меня нет команды моей сформировавшейся, с которой я постоянно работаю. То есть у меня это всегда такой, типа, мы собрали, что-то создали, разбежались, каждый живет своей. Это сложно для меня, потому что это каждый раз нужно в доверие входить, а я как бы, ну, такой человек, что мне, если доверие подорвано, такие люди есть, они в черных списках сидят, я с ними не работаю. Те, которые приходят, и я понимаю, что им нужно сделать, как они хотят, я иногда тоже работаю, потому что есть моменты сезонные, и ты понимаешь, что вот сейчас я свободен, то есть я не занимаюсь там ни своим продуктом, ничем, и я такой, блин, типа, ну, как бы я могу, типа, хотите дурацкое сочетание? Вообще без проблем. Ты просто говоришь, ну, вот это, я могу оптимизировать очень многие процессы, то есть я, в принципе, по натуре, типа, ленивый, 100%, и я всегда ищу, если можно сделать проще, сделай проще. И я работаю с такими клиентами, их не так много, заказчики, которые приходят, типа, мы вот так хотим. Ради бога. Как бы, если вы за это платите, я могу еще прийти и спеть за отдельную стоимость, как бы, если вам это надо. А так, если когда приходит за моим видением, там уже как бы включается такая немного авторитарная история, что есть моменты, когда я говорю, ребят, вот то, что здесь вот эта штука, вообще буква Ю, такая она будет или другая. Но есть принципиальные вещи, конструктив, на котором держится. Если вы это уберете, развалится все. То есть, ну, это я называю концепцией. В моем мироисчислении механика, структура, концепция это как бы эфемерные такие слова, которые все по-разному, особенно в творческой среде, используют. Но для меня вот это такой фундамент, на котором, ну, как бы он либо есть, либо его нет. Как вот, например, я понимаю, что у моего бренда
он есть. То есть, ну, как бы я его пока вот так не раскрываю, потому что он у меня тоже где-то еще корректируется. Но для меня он есть. То есть я понимаю, как я двигаюсь и зачем я это делаю. А очень часто вот про клиентов, которые ты говоришь, типа, мы так хотим, ты понимаешь, что они просто хотят бессмысленную дичь. Типа, они вот увидели, что другой человек, типа, сделал, у него сработал, но они не задумываются, почему у него это работает. А я задумываюсь. И когда я делаю свои проекты для клиентов, которые приходят и прям доверяют, типа, понимают, что, типа, да, чувак отбитый на свои идеи, да. Но, естественно, когда, ну, супер дичь я никогда не буду предлагать людям, понимать, что это не их амплуа. То есть, ну вот с Айдар Ганиевичем, да, допустим, даже мы обсуждали какие-то моменты. Я понимаю, что даже если мы делаем эксперименты, но мы делаем в рамках дозволенного в его мироисчисления, да? То есть как бы в моем мироисчислении, окей, я типа могу сидеть в шортах, которые как будто бы сшиты из матраса, и почему-то я сижу в трусах, да? Ну как бы, ну вот, камон. Типа мне ок, у меня, потому что нет момента, что я народный артист двух республик условно, да? Поэтому я это делаю в таких рамках. А вот в этой работе самое, наверное, такое, так скажем, животрепещущее факапы, провалы. Это вообще моя любимая история. Что у тебя было? Можешь этим У поделиться? меня самая факаповая часть — это, наверное, съемки клипов были. То есть Причем вот это, опять же, та история, я знал, что это абсолютно не моя стезя. Я в нее запрыгнул, чтобы убедиться, что это не мое. Я иногда делаю вещи, ну, типа, заранее знаю, что это провальная история. Просто я делаю, чтобы туда больше прям реально не ходить, чтобы сказать, чуваки, вот я сделал, и сделал это отвратительно. Давайте больше туда ходить я не буду. Вот. И это были клипы. Первый клип, когда нам забраковали, потому что не понравилось, что там крестиком заклеены у манекенов титьки, сказали, что это пошлятина, это нельзя. Это можно было переснять. Они пересняли полностью с нуля с продакшена. Я говорю, окей, дело ваше. Одна история была, когда пришли за моим креативом, когда все утвердили, и когда я предфинальный вариант показал, отправил, почему-то артисты решили, что им не нравится и что, оказывается, цена завышена. И, в общем, там была у нас некрасивая история, когда они пытались со своей выгодной стороны показать, и как бы, а я такое не приемлю. То есть, как бы, если вы приходите, ну, максимально все, что можно мирно решить, я все решаю. И если я понимаю, что переходится на личности или какие-то истории, что типа мы думали, а мы вот так, стоп. То, что вы думали, во-первых, мы это нигде не зафиксировали, и я это как должен догадаться? То есть я должен прийти и такой, а вы вот так подумали? То есть вместо того, чтобы я занимаюсь делопроизводством, и я понял, что вот в съемке вот такие художественные клиповые, почему я не пойду, потому что, у меня нет моей сработанной команды, в которой я понимаю, что я могу довериться. Каждый раз это был для меня, знаешь, минное поле, потому что то этот человек где-нибудь подведет, то тут не сложится, то заказчик начнет что-то там, да, ему что-то не нравится. А я понимаю, что я вообще ничем не защищен. Тогда еще и работал без договоров, типа, ну, как бы на честном слове, да, такой, типа, ну, окей, как бы я-то знаю, что я сделал. То есть я человек такой, я сказал, человек слово. Если я сказал, что я сделаю. Типа, даже если я буду не в состоянии, даже если я буду умирать с температурой, я найду людей, я делегирую, я заплачу сам свои деньги для того, чтобы довести до конца. И вот в прошлом году я последний раз сделал такой проект, когда я заведомо понимал, что он для меня коммерчески невыгодный. Я его делал просто, ну, как бы я закрывал свои внутренние гештальты и ставил жирную больнючую точку, чтобы больше так не делать никогда. Я это сделал. Это было очень непросто. Я поэтому год выпал вообще отовсюду, потому что у меня посыпалось все. То есть я ушел в жесткий кассовый разрыв, у меня жестко посыпалось здоровье, и все. Я понял, что все, ну, типа, вот как в 2013 году у меня была первая точка невозврата, а это была вторая точка невозврата, когда нужно просто... Вот есть продюсер, а есть редюсер. Человек, который убирает лишнее. И я вот год занимался убиранием лишнего. То, что не мое, то, что... Ну, вот, приходят, ты понимаешь, да, это деньги, но я не буду этим заниматься, потому что это не... Ну, то есть я туда сейчас залезу, и это будет еще более минусовая история. Да, со скрипом в сердце, особенно когда у тебя и так уже жестко, ты понимаешь, блин, ну вроде же надо, и ты такой, но ты опять будешь предавать себя, и ты, ну, как бы ты ушел на дно, и ты еще ниже спускаешься. И то есть ты как бы ресурсы, которых нет, ты, ну, как бы уходишь и уходишь.
И вот у меня тогда была такая, знаешь, метафора. Я думал, что я спущусь на дно и оттолкнусь, но я спустился на дно и всплыл. Мне пришлось расслабиться, потому что я понял, что, ну, как бы все. То есть у меня даже нет сил уже отталкиваться. Что, типа, я второй раз опять я говорил, спасайте меня. Но они не сразу как бы поняли, когда я, типа, ну, как бы я человек, который, типа, я говорю словами через рот, как оно есть. То есть я, ну, в жизни не люблю, и в работе не сильно люблю метафорами. Я говорю, их и так достаточно, и хочется чего-то простого в жизни, когда, ну, типа, понятно, что вот, ну, как бы, серии «я хочу есть», ну, как бы понятно. Люди такие, ха-ха, он шутит, и такой... А что тебя восстанавливает? Сейчас я для себя нашел... Я открыл для себя спорт, тренажерный зал. Это прям... Я думал, что я и зал... А танцы все уже вообще они не... Хореография в моей жизни... Ну, как тебе сказать? Громко это хук. Хореография не существует в моей жизни с 2000... Сейчас я скажу, какого года. Официально для себя я ушел на танцевальную пенсию, по-моему, в 19 или 20 году, когда мы на Татар-Жиры с Альфиной Азгамовой с чемоданчиками выступали. Это был третья режиссерская работа. Когда мы работали с чемоданами, я говорю, это уже выше моих сил. Я говорю, у вас что-то есть, кроме чемоданов еще? И это была третья работа женщины, когда типа чемодан. И я такой, можно уже что-то без чемоданов, пожалуйста? А я про то, что вот, ну, у тебя И сейчас... восстанавливаться, я понял тебя, что сейчас йога, прогулки обязательно, часовые, получасовые, 15-минутные, без телефона, без всего, без денег. То есть я просто тупо выхожу. Но танцев нету. Я могу просто дома дурачиться. Вот. Ну, но это как не, занятие, типа, да, тренировка. не даже Такого не как нет. тренировка. То есть я могу дома, как бы это танцули из серии, Мгм. танцуй, как будто тебя никто не видит. Вот. Я иногда могу Танцы по на улице, я могу иногда по улице идти, у меня наушники, если я какой-то трек раскачаю, я могу идти и просто пританцовывать. Иногда могу прям конкретно пританцовывать, ну, мне, если это... В общем, тебя хочется. сейчас восстанавливает спорт, йога. Стараюсь слушать аффирмации, медитации. Тоже иногда помогает, иногда перед сном, потому что, ну, я просто включаю, у меня мозг Замедляешься, такой, типа, расслабляется, он такой, ага, все, спасибо, я ушел. 2 года назад я вообще ездил на ретрит 10-дневный. Молчание, когда ты сдаешь телефон, Да-да-да. когда ты вообще не разговариваешь, когда ты на сыроедении, там просто встречаешься со всем ненужным багажом в своей голове, который просто он 24/7 вещает, и ты думаешь, боже, это же даже не мои мысли. Ты просто начинаешь это потихонечку убирать. Вот. И это тоже помогало. Ну, как бы вот такие вот моменты. На природе бывать — это прям самое классное. Ну, то, что восстанавливает реально. А выберешь горы или море? Наверное, море, потому что... Хотя горы я обожаю. Я был в прошлом сентябре в Дагестане, до этого я был в Чечне. Мне очень понравилось. То есть я такой, блин, я хочу здесь купить дом. То есть, причем там такие же лазурные реки. Я говорю, блин, это... Ну, то есть я понимаю, что я на своей родине, условно, да, ну не на своей прям конкретно, то есть на нашей большой страны, где у нас разные республики и разные вообще живописные края. И я такой, вау. Мы с женой были в одном селе в Дагестане и такие думаем, блин, это же Италия, только по-русски говорят. Абсолютно. И я такой, почему я этого не знал? И я прям удивился. Мне как бы вот горы нравятся, то есть я там, ну, мне там комфортно. Я даже какой-то там сниппет пытался снимать Урс-Алтау. Мне там даже комментировали, типа, ну, вообще ни разу, типа, не Урс-Алтау. Но я говорю, ну, извините, что было, то и сняли. Да. Вот, но, наверное, море, потому что вот море в этом отношении, это прям вообще моя кайфовая движуха. Твой вайб. Вообще, абсолютно. Вот 2 года назад, когда я через долгое время вернулся опять в Ниццу, потому что мы делали проект в Париже, я попал в полнолуние, и я включил в наушниках песню Зайнепа Фархаддиновой, там, ну, там про Луну и все остальное. Я просто ревел как не в себя. Мне было так красиво, ну, типа, мне было красиво музыкально, мне было красиво визуально. Это море, это вот ночь, то есть вот луна, и она вот реально вот такая серебристая дорога по морю. И я такой, ну, как все, и ты такой... Вот сейчас можно уже, вот, типа, я увидел всю красоту этого мира, все, можешь забирать, но никогда ты такой, типа, у меня все плохо, ты говоришь, я настолько, типа, вот, наполнился, ты говоришь, боже, как это прекрасно и приятно. И тогда как раз мне вот такое внутреннее послание пришло, что о тебе всегда заботятся. Ну, о тебе всегда заботятся, это именно фраза такая, что, ну, как бы, ну, как мы Бога понимаем? Мы же его не понимаем, как бы, вот, ну, то есть это же что-то
эфемерное условно, хотя, ну, я для себя понимаю, что все проявление, которое есть, в принципе, это и есть Бог. Как бы если мы Wi-Fi не видим, это не значит, что его нет. То же самое здесь. И это было такое классное ощущение, когда я чуть-чуть подрасслабился, я такой, блин, да, почему я все время, ну, как бы, то есть, ну, можно же вот жить в состоянии, когда ты доверяешь, ну, как бы, и ты расслаблен. И это немножко странное чувство, потому что привычка-то есть, что сейчас я все сам, я сейчас все сделаю. А тебе говорят, успокойся, типа, не надо ничего, типа, расслабься. Вот хочешь, иди, что хочешь, кофе хочешь попить? Да, кофе заварим, кстати. Типа, Заварим. иди и сделай. И я такой, блин, а почему? Ну, как бы вот спустя годы. И опять же, вот, да, ценность этого понимаешь именно только через опыт. То есть, если, типа, ты базово такой, типа, ну, все, я это понял, и как будто становится немного скучно. И такой, вот, и я не понимаю у многих людей, почему они из скуки начинают заниматься какой-то ерундистикой вредной для них. Вот. Но возвращаясь к горе, не горе, горы или море, да, море. Хотя горы я тоже очень люблю. Прям Ну тоже да, очень классно. согласен. В работе приходится очень много тебе как бы думать головой. Это же такой мыслительный процесс, тем более творческий процесс. Где ты черпаешь идеи, где ты питаешься, так скажем, какими-то креативными мыслями, где ты все это вбираешь, возможно, в визуал. Слушай, ну визуал, я люблю шутить на этот счет с братом даже, когда сначала ты развиваешь насмотренность, а потом уходишь в другую сферу, потому что ты насмотрелся. Вот это у меня в прошлом году было. Я говорю, я насмотрелся, я хочу уйти в другое что-то. Слушай, но как там сейчас пишут, Pinterest себя изжил. Ну, я люблю бывать в Пинтересте. Вдохновляют меня очень сильно люди. То есть я очень много наблюдаю, но типа я иногда чувствую себя маньяком. Ну, я могу просто стоять и разглядывать красивых людей. Все, ну, типа, мне прям достаточно. Все, типа, я уже как бы, мне больше ничего не надо. Я стою и красивые люди, я такой, все, можно где-нибудь просто с этими людьми так просто сидеть и просто наблюдать. В проектах, когда я для людей работаю, 90% я стараюсь вдохновляться только этими людьми. То есть о них узнать больше, их какие-то моменты, даже те моменты, которые им кажутся, ну, типа, негативные, я в этом тоже стараюсь находить какие-то интересные вещи, которые мне в Что ты можешь сценическом использовать, воплощении, да. да, что я могу визуализировать, потому что нам всем всегда интересны наши живые истории. Вот именно наш путь. То есть мы понимаем, что, ну, как бы по форме мы все одинаковые, да, условно, а вот по содержанию и по переживанию какому-то опыту у всех разные. То есть одну и ту же ситуацию люди по-разному для себя воспринимают. И вот это меня очень сильно вдохновляет. Мне очень нравится наблюдать за природой. Особенно мне нравится вот когда там росток вылезает, и думаю, ну как бы они сначала все одинаковые, а потом такие раз, и как бы вот такие, это во что-то другое. Очень мне нравится вот природа. Вот, кстати, в следующем одном из дропов будет у меня очень много цветочной истории, потому что я прям очень, ну, типа, цветы, все там. А помнишь еще, ты рассказывала мне про этот альбом Кока-Кола, история Кока-Кола? Да. Вот такие вещи ты часто используешь для... Я беру, да, то есть смотри, у меня есть, в какой-то момент я решил, что у меня есть моя медиатека. Так. Я в какой-то момент ее даже хотел делать типа общедоступной, и потом я такой, нет, это будет моя эгоистичная. Это будет мой собственный Pinterest, на который доступ будет только у меня. Вот. Но, возможно, я в какой-то момент пересмотрю эту историю и сделаю, ну, как бы, либо в какие-то библиотеки, еще что-то, потому что я все-таки люблю путешествовать и ездить, а такие вещи материальные, они немножко начинают меня якорить. А я все-таки, мне надо, типа, мне нужен движ. Барахолки — это прям вообще, это кладезь такой ретроспективы, когда ты находишь какие-то вещи, думаешь, блин, типа... То есть меня иногда может, ну, вот знаешь, до абсурдного доходит. Я иду, например, на улице, и лужа, вот формул, я такой, все, типа, формулу, люди просто прошли. Ну, я знаю, что много людей, которые видят это тоже. Я такой, все, это форма лужи. Я такой, блин, ну и все. И мне вот это вот... Или там вот ты едешь в дождь где-нибудь, и я такой, все, мне красиво. Такой, типа, это как бы вот уже атмосфера, и вот такие вещи. И я это стараюсь именно привносить в своих проектах, потому что, ну, особенно в концертах, то есть люди же приходят за эмоцией, в принципе. То есть это понятно, что мы, что я этим занимаюсь, профдеформированные, нам интересно смотреть, как цветочек растет. Великолепно вообще, классно. Мне вот это ваше шоу на 50 тысяч в стадионе, ты говоришь, сделать мне это? Прикольно. Смотреть? Нет. Это я зарекся в свое время после концерта Мадонны, когда живьем попал на него, потому что наш аккомпаниатор в институте говорил,
обязательно, если у вас будет возможность, вы должны посетить. Я, как примерный студент-ученик, посетил, и на второй песне я уже хотел уходить, но тогда я заплатил 40 евро своих кровно заработанных. Я говорю, я досмотрю до конца из принципа. Вот, и понял, что да, это все размах, это все классно, но вот мне некомфортно в таких форматах. Мне комфортнее, вот моя подруга и коллега Илюся Хузина в прошлом году делала свой концерт академический, она поет оперы. Я вообще не любитель такой музыки, но я так кайфанул, и я думаю, блин, ну, я говорю, я соскуфился или что, или как бы, ну, это старость уже, или это зрелость, или это что, или просто я не знал, что есть такая музыка, которая мне нравится. Хотя я прям лютый любитель поп-музыки, хотя, типа, ну, как бы разный, тоже не сказать, что, типа, всю поп-музыку я слушаю. И у меня вот вкусовые штуки поменялись. Опять я ушел через Китай, отвечая на твой вопрос, про книгу, про Кока-Колу. Да, это барахолки, музей очень мне нравится. Да, в принципе, я смотрю. Да, в принципе, я смотрю. Музей. Я вот в прошлом году, не в прошлом, прошлый сезон Айдар Ганича, когда мы делали, я ходил прям в Башкирский национальный музей смотреть костюмы. И, в принципе, у меня, короче, в прошлом году я сделал декомпозицию себя. Мне было интересно, как я вообще занимаюсь креативом. И концепция жизненная Мартина Маржелы, который бренд Maison Margiela, мне очень понравился вот это вот принцип деконструкции, когда ты что-то готовое разбираешь, то есть вот уже есть же микрофон готовый, ты его сначала разбираешь и потом собираешь обратно, и ты понимаешь, как он устроен. И я сам себя вот так вот типа на элементы разобрал, и мне хотелось выстроить структуру свою, как же я вообще, как же я креативно занимаюсь. И у меня родилась такая, я эту, ну, фразу посмотрел, наверное, Power of Three из фильма «Зачарованные», который мы в свое время смотрели на телеканале СТС. Причем саму идею «копируй, трансформируй, комбинируй» я взял, не помню из какой книги, то ли «Воруй как художник», то ли... нет, из фильма «Everything is a Remix». Есть такой фильм офигенный, я его рекомендую всем людям, которые творчеством занимаются, особенно когда вы дойдете до этапа, когда все уже придумано, надо обязательно посмотреть этот фильм. Ты поймешь, что вот все придумано, и теперь ты вот свой опыт через все это придумано даешь форму. Хочешь платки делать? Хорошо, делаешь платки. И там было копируй, трансформируй, комбинируй. Но она на английском copy, transform, combine. И получается STS. Я говорю, STS, на котором шли зачарованные, силы трех. И я как бы упаковал эту формулу силы трех. И сделал ее. У них был такой логотип, 3 круга, которые пересекаются. И я для себя взял за основу, что когда я любой проект делаю, у меня должно быть 3 фильтра. Через которые... И если эти 3 фильтра пересекаются, тогда, ну, как бы это удачно сложится. Если это не пересекается, то, ну, не значит, что неудачно сложится. Скорее всего, тоже сложится, но для меня это такой критерий, что, типа, получилось или нет. Да. Потому что, допустим, самый базовый, типа, мы видим, мы слышим, и мы как бы чувствуем. И, соответственно, концерт мы видим, мы слышим, и мы что-то ощущаем. И вот эти вот 3 позиции, они должны быть всегда закрыты. И, типа, как ты это закрываешь, ну, как бы, это вот моя задача. То есть мы это вообще ни с клиентом, никак ни с кем даже не обсуждаем. То есть просто у меня есть структура, внутри которой я для себя делаю чекап. Да, ну, как бы... проверяю, типа, я задачу, которую себе поставил как художник, я выполнил или нет. Потому что у меня есть проекты, где я себе ставлю сверхзадачу, чтобы мне было не скучно. Потому что иногда бывает, типа, приходит, я такой, боже, сколько я птичек. У меня были там постановки, когда, ну, отвратительную ублюдскую песню приносят, ну, кому-то она нравится, типа, окей. А я, типа, блин, ну, как бы, если мне денег не платили, разуслышать я это уже не могу, это уже у меня в подкорке засело, а под это нужно что-то поставить. И, ну, как бы, ты ставишь. Это такой, но ты к этому проще относишься сейчас? Да, я научился к этому проще, потому что это коммерция. Ну, то есть ты понимаешь, что... Моя любимая шутка. Дом в Ницце сам себя не купит. Да. Вот, как бы он сам себя не оплатит. Ты понимаешь, что есть вещи коммерческие, которые, ну, типа, они тебе не должны нравиться. То же самое, как и я не смогу и не должен всем нравиться, условно, там, либо своим вайбом, еще что-то. Но я преследую принцип того, что должно быть людям комфортно в работе. То есть в этом отношении я с клиентами всегда, ну, как бы, многие вещи, типа, свои хочу, не хочу, выключаю. Я понимаю, что сейчас я делаю коммерческие хотелки. И вот это тоже в треугольнике моем есть хочу, могу, надо. То есть я хочу денег, я могу сделать проект, мне нужно сделать вот это. И вот, ну, как бы вот это вот сочетание, и ты смотришь, в каком сочетании ты работаешь. И это всегда так, потому что то же самое клиенту ты смотришь, потому что есть клиент, который, я хочу вот это. Ты говоришь, ну, ты это не можешь делать, потому что у тебя нет вот этого, вот этого и вот этого. Пока. Смотри, по работе мне уже в целом вся концепция обрисовалась.
И сейчас интересно Ты стал узнать... скучным, уходи. Нет. Сейчас интересно узнать, вот для нас, для меня в том числе, для людей, которые связаны с творчеством, с творческой индустрией, мы работаем в креативной индустрии, так скажем. Твое отношение к искусственному интеллекту, к использованию его, к упрощению где-то, облегчению или замене какого-то труда, как ты к этому относишься сам? Слушай, у меня сначала была такая, я же сначала такой, это как старовер такой, что-то новое, это опасно, все, не надо в это. Я такой, типа, нет, это что-то от лукавого, мы туда не пойдем. А сейчас я использую как инструмент, который, вот, допустим, я не умею писать тексты от слова вообще никак. Я в школе сочинения не мог писать, ну, как бы, потому что я не могу свое ощущение положить на слова. Ну, вот этого дара Боженька мне не дал. Говорить я могу, безостановочно, долго, жестикулирую, чтобы написать. Нет, то есть я сажусь, я поэтому не люблю, когда мне что-то начинает когда писать, и что-то нужно расписывать. Я такой, чуваки. А при этом я не любил голосовые, и у меня был такой, типа, ступор. Типа я голосовой не могу и написать не могу. Поэтому искусственный интеллект мне в чем помогает. Тексты, когда мне нужно, я закидываю тезисно. Тезисно у меня очень хорошо получается. Закинул, он мне там типа распаковывает. И я уже с этого корректирую, потому что вот это вот copy, transform, combine, ну типа я скопировал, трансформировал и комбинировал, что мне нужно. Я пытался в этом году писать песню, у меня был заказ, написать песню 4-летней девочки на татарском. Вот. Чтобы ей это еще понравилось. И я такой, классно, мне уже нравится этот творческий вызов. Я очень люблю такие штуки. И я пробовал генерить в DeepSeek и пробовал генерить в чате GPT. Чат GPT чуть лучше справился, хотя я уже закидывал хуковые истории, но они вот, ну, типа, ну, все равно не туда. А там же еще мелодическая история есть. Как отправная точка, супер мне было классно, потому что раз, и я уже сделал быстро то, что вот я же говорю, что с текстами я все время застреваю. Почему я многие песни выпускал? Мелодия есть, я понимаю, что это приставучий мотив. Но приставучий мотив без текста, ну, как бы окей, имеет место, но как будто бы хочется вокальное что-то. А ты не пробовал с Суной еще работать? Я пробовал, я прогнал практически все свои демки, которые у меня лежали очень долго. И просто у меня случались мурашки. Я такой, да, это наконец-то то звучание, которое, чтобы с другими аранжировщиками делать, мне бы нужно было бы потратить год времени и миллион денег без приколов, потому что, зная, как я работаю с аранжировками, просто я бы написал одну, я бы сказал, это не то, я бы заплатил снова денег, это было бы не то, я бы искал аранжировщика, который делает. А сейчас я за счет промптов могу сгенерить вектор, куда мне нужно, и уже понимая, кто делает в этом стиле, прийти и это распаковать, как мне нужно. И я, в принципе, причем я шел в Суну, я думал, сейчас мне упростит для Пьера Мишара все дела. И в итоге у меня родился новый проект, потому что он меня увел вообще в другую эстетику. Я думаю, да что ж такое? Это вот, ну, типа, ну, вот это вот моя концепция out of the box. Ну, типа, я всю жизнь пытаюсь себя засунуть в коробочку, но нет такой коробочки, в которой мне было удобно. Они все какие-то мне тут натирают, там великовато, тут узковато. Счастливый ли ты человек сейчас, в данный момент, и что тебя делает счастливым? Я считаю, так мозг отключаем, потому что, да, еще есть такие моменты до переживаний каких-то. В целом, я вообще давно себя считаю счастливым человеком, потому что я разрешил себе действительно делать то, что я хочу, и то, как я хочу. Да, это сложно, но для меня в этом есть больше ценности, потому что, ну, я же это так выбрал. Что, ну, как бы, то есть никто меня там заставил вот так вот делать. И вот эта свобода выбора, свобода воли выбора, да, которая нам Всевышним дана, я понимаю, что для меня вот в этом есть счастье. Что делает меня счастливым? Сейчас очень простые вещи. Ну, как бы вот. Какие? Поесть, поспать. Слушай, прям вообще бытовые. Ты счастливый человек. Да, типа поесть, поспать, прям. И позволить себе, потому что вот еще много сопротивления внутри от того, что типа, как это, я что, офигевший самый, типа люди там вот... Пашут. Да, в 11 пришли, в 5 уже ушли, а я в 10 часов уже иду аккуратненько ложиться, в 10 только я тихонечко встаю, раскочегариваюсь, завариваю себе в красивой там чашечке. Захотел кофе, не захотел не кофе. Я такой думаю, ну я же об этом мечтал, ну то мне же хотелось жить вот эту вот жизнь. И сейчас она есть, и я такой,
ну, как будто надо быть, наверное, благодарным. Ну, то есть ты, получается, ты к этому пришел и такой, типа, так, меня что-то не устраивает. Да. Ну, ты же к этому шел, ты же хотел, чтобы так было. Я такой, блин, это прикольно. Да, крутая история, у тебя за спиной такой бэкграунд. И я думаю, вот твой путь, он для многих творческих людей, вот кто будет смотреть, он многие вещи подсветят. И дай бог, чтобы люди могли это как бы на себя немножко примерить, для себя найти ответы. Если не найдете, пишите в комментариях. Спасибо. Спасибо тебе большое. Стоп, снято. Да, ставь, снято. Вот тут должна была быть эта красивая штучка.